Послушайте другой вариант влажных звонких хрипов. При застойных явлениях в легких прослушиваются незвонкие влажные хрипы. Следующая запись произведена у больного с абсцессом легкого. Прослушиваются звонкие, средние, крупнопузырчатые влажные хрипы на фоне бронхиального дыхания. Иногда сухие и влажные хрипы выслушиваются вместе. Послушайте аускультативную картину в легких у больного с бронхоэктатической болезнью и пневмосклерозом. На вдохе определяются влажные звонкие хрипы, а на выдохе сухие хрипы. Следующая запись иллюстрирует звуковую картину в легких при тяжелом пневмосклерозе. Выслушиваются низкие гудящие сухие хрипы и немногочисленные влажные хрипы.